калмыцкой поэзии отмечался у памятника народному поэту Калмыкии, герою социалистического труда СССР Давиду Никитичу Кугультинову. Здесь собрались поэты, члены Союза писателей России, их поклонники и просто зрители. Поэты читали свои стихи и стихи Давида Кугультинова. Их голоса звучали на всю площадь и прилегающий сквер Пушкина. Сбор открыла председатель правления Калмыцкого регионального отделения Союза писателей России Татьяна Бадакова. День рождения Давида Никитича. Еще и у нас особенный праздник – День калмыцкой поэзии. И сегодня я хочу поздравить всех любителей поэзии, поэтов, наших мэтров, наших народных поэтов и писателей Калмыкии с сегодняшним днем. Калмыцкая поэзия, она развивалась, конечно, очень длительное время. Это были средние века, эпическая поэзия была. Далее наш великий эпос Джангар. И когда уже появилась калмыцкая письменность, то тогда появилась уже письменная поэзия. В 20-х годах нужно отдать, конечно, должное нашим писателям Санджи Каляеву, Сянбельгину, Тимофею Бимбееву, которые стояли у истоков. Потом, конечно, тяжелый был период, остановка, и дальше уже в 60-е, 70-е годы ворвались и внесли большой вклад в поэзию не только Калмыкии, России, но и мировую, такие как Давид Никитич, Андрей Джимбиев, Вера Шуграева. Ныне, конечно, все живущие наши народные поэты. Сегодня очень важный день. А мы, поэты, писатели, сегодняшние и молодые еще, стоящие у истоков этого большого здания, этого большого монумента калмыцкой поэзии, мы должны, конечно, нести достойно их имя и помнить их, чтить и, конечно, быть, во-первых, незабытыми, во-вторых, чтобы в нашей поэзии отражалась наша красота Калмыкии, чтобы мы знали, чтобы помнили и говорили о нашем крае, о языке и традициях. Би болхла эндер евреен шүлгүден умшков. Нигдече шүлүк көгүлтүн даван. Үкет отсын саглам, үрүже, зовже, халимгым, өрчен нейчи токцин, өвертен афхейчин мидне. Некчин килинце угагар, нартын бәділ үзлер, мил тыймы цеврерин, миндолже салхар седлер. Меде бәжі некчин, буругарсын угав, медылго кесін буруғым, бойын болтха тәвич. Ода болхла мана бахын бичәчі, саглыр панькина, Бурхун Бульджи Йоджадва. Тегет би саглырын шульгин орыс келер умша тыгнер. И говорить уж мочи нет, когда не слышат. Кругом стоит один запрет, никто не дышит. Молчим, не верим никому, а сердце стонет. Куда-то падаем во тьму, ведь страх нас гонит. Декет болхла Николай Джамбулович'in шүлік түрскін газыр. Энкір түрскін газырын, евре жергілдім живыр, энде бәсін олын, элвик зөрін ezin бе, ухандан орсан софтын. Уга гижи келшков, цанхсын цәғар тоғынап, цатсын туылар сатылнап, энергін тегесі, экі ецкін кересі, элдіп сәхін жырғылда, элівік түрскен медлер. Тегәчин, минигар болхла тегесі, халмык тегесі, мана алдыр әрәсән, миджә екелже гарна. Эне халмыгы шүлгіләні сәнөдірін өрзәдің вақты.
Kögültün dava hangın türünde halımık tankçın oğlun emtine şülükçü. Tegede endir ödür evre, iyicin kelleri, son sıkçakı şülgüydün o da manadı evir bolkın lavta. Tegede kögültün davadı neretsin nege şülük. Nutkin badık biçsin beyin namı ügüm kürхын uga. Negir küyügü maktığı durum. Nerin tüyüne mana dava. Türü züdü gisigi dağcı tomata töleden tölçsün. Uçur zöve hoyrigi yılgıcı uhata bolduktan tıtırsın. Dik darата даржылғы үгін дұлывкчы халуын заляр батырғы. Даван үгін енкечідлін бейджін ерәлді немір болғы. Даван күшті хурцы шөлгін белка кетчі әмтегі абылғы. Дөргін үзіктен сатырсын герлін бектірегі дөлікже қарымбур бейлігі. Даван шөлгілен мана өве. Дангин бақтығы мана өве. Навчы тискәшін недірлін деверне. Нәрін ұқағын саг неділіне. Байрылжан. Я прочту вам пару стихотворений своих самых любимых. Дар предков. Я степь люблю, хоть родился в Сибири. Меня всегда к себе манили дали. Любовь к просторам предки подарили. А боги в дар за что-то мне послали. Я степь люблю, она мне мать родная. Я очарован запахом полыни, что разрослась от края и до края, ковром безбрежным душу оживляя, которая от бед порой стынет. Ведь здесь мне жить, отсюда уходить, чтоб по весне тюльпаном возродиться и вновь мою Калмыкию любить. Ведь все должно однажды повториться. И еще одно стихотворение. Я не сорняк и не бурьян, калмыцкий дикий я тюльпан, на воле выросший в апреле, под свист ветров и птичьи трели. Мной наслаждайтесь и вдыхайте, молю, лишь только не срывайте. Пусть мной любуются народы, и по весне мог дать я всходы. Родную землю берегите, красу степную не топчите, не то я вымру, как тарпан. Я гордость нации, тюльпан. Это хорошо, что отмечаем, у нас есть такой день, у нас есть где собраться, где почтить память всех и поэтов, и кто ставил истоков, и сольных песен о нашей Родине. И сегодня я прочитаю два стихотворения. Один степняк я назвал, но он относится как раз к поэтам и тем, кто полагал истоки нашей культуры. Я его написал тогда, когда мы провожали Николая Джамбуловича. К себе ты строг, а к людям добр. Твой путь тернист и бесконечен. Запас терпения и строк земной твой путь увековечен. Тюльпанковый склонились перед судьбой, полынью горкой усилив дорогу, а ветер жаркий, он ведь наш степной, оказывал тебе всегда подмогу. Пьялой чая, утоляя жажду, всегда стремился ты свой путь, а в мыслях часто не бывало, чтоб где-то вот присесть и отдохнуть. Идя к народу и с народом, ты сын земли степной калмык, идешь ты в вечность и народу трудом показываешь жизнь. И второе, это правда тоже, она относится как раз таки к душе поэта. Не сочиняя, я пишу о том, что в жизни происходит, о том, что вижу, чем дышу,
о том, что жизнь мне преподносит. Не сочиняя, я пишу о том, что в жизни я желаю, о чем мечтаю, что люблю, что главным на земле считаю. Не сочиняя, я пишу про то, что дал друзьям, подругам, про то, чем в жизни дорожу, ханя от злого взглядом грубым. Не сочиняя, я пишу про то, что топчут все друг друга, я поиском любви грешу в пределах жизненного круга. Мартын арвын грудыкче, мне тершін әді, кенкен жүрмі давар, гучин тавы кірі. Медімжан уғағар құрнясыны, мені маңнады оны, саған үстіне жадар, соқтың тұрды үлікті. Жирғырейім үлікче ерәче, жингісін чиркісі, үйірмүйдім, шуғыче, көстер алдырсын шампасқар, сәлгірүчі дүргі. Зун насылжы gücü, zalzısın, çagırı etli. Müste dolan kövede, minin üdünde endi, tavın mingin doğunadı, tek olmud, orşu bulmadı, olun cilmit katsı. Garıtsın halim degim, gazı usun üzügdü. Elvik çağan titkilta, enkir günü uyurmüdüm. Şahın çire akçımda soyun cüktağar ömrüm söğüge örgücü mazgılsı. Halimi keler yörel, hoğulan yaşı kelsin, holası gitkin soğusundu. Uçun tavun cilikten, gazırtı kürksün olsun. To diyegin naması, törsküm sursun bolu. Cirğe, geçi, tulğağın, Cölün kararın ile, olun bayır, ömrüm belgilисін болу. Спасибо. Спасибо. Ради пользы всей земли, искусство соблюдая интересы, не лучше ли было разрешить Дантесу пятнать прекрасный облик Натали? Простить ему всю низость, все бесчестие и пренебречь своей личной местью, а то еще и жалобу подать, упечь врагану на 15 суток, а самому за этот промежуток стихи о чести начертать в тетрадь, чтобы нехватка жизненной отваги восполнилась хотя бы на бумаге. Да, мудрый Пушкин видел их насквозь, он знал, ничтожные эти человечки, он изучил коварство их и злость, и все ж пришел на берег черной речки сразить врага или бездыханным пасть. Так честь велела, так велела страсть, он, как гривастый африканский лев, пустыню потрясавший громом рыка, был полон жажды мщения великой и не пытался усмирить свой гнев. Жандармы, царь, повадки их шакалии пред ним в едином облике предстали. И мог ли он, в ком клокотала кровь, благоразумно сберегать свой гений, предать себя, предать свою любовь, чтобы удлинить собрание сочинений, чтобы к бронзе прирастить еще вершок, от мщения отказаться? Нет, не мог. Да он поэт велик, и потому что в высшей совести и страсти цельной был верен неизменно, безраздельно, и это не перечило уму, что он премудрый, взрывчат был, как порох. Вот почему тебе и мне он дорог, любовь его, как солнечный восход, воображение согревает наше. И тот, кто сомневается в Наташе, не сторону ль Дантеса он берет. Ведь Пушкин верил ей, идя к барьеру. Кто ж смеет посягнуть на эту веру? Мой юный друг, и я скорблю о том, что страшная свершилась катастрофа. Хотел бы я, открыв любимый том, увидеть там нечитанные строфы и знать, что Пушкин дожил до седин, отличный муж, спокойный семьянин. И все ж пред миром Пушкин не в долгу, суровым судьям я его не выдам. Нет, гения винить я не могу, что он, земным поверженный обидам, метался и страдал куда лютей, чем
ты, да я, чем тьма других людей. Он пал в борьбе с тупой, жестокой силой, и смерть его, поверь, прошла не зря. Она для нас вовек соединила чеканный ямб с бесстрашием бунтаря, за тем, что слиты, воедино спеты стихи поэта и судьба поэта. Завещание. Твоя вселенная, поэзия степи, в ней мудрость предка, как ковыль седого. Твоя поэзия, мелодия души открыта, словно книга богослова. Мне эту книгу суждено читать, к тайне поэта сердцем прикоснуться и слову с благодарностью внимать от первой удачи до скорбной минуты. Весною степи пробуждение застать, хрустально-звонкий жаворонка трелью. Мне свыше суждено счастливой стать в твоем прекрасно солнечном апреле. Я верю в предписание судьбы, поэтам завещанное, жить во имя. Твоя вселенная, мелодия степи, моя вселенная, Давида, имя Татьяна. Звезда Давида, ты от слов своих не отрекался, правду о своем народе говоря, через стих и прозу к истине прорвался, страшной тайны все подробности даря, словно Прометей ты вырвал свое сердце, чтобы люди в полной тьме смогли прозреть. Лиру справедливости радея, предпочел погибнуть и гореть. 10 лет мучительных лишений, ссылки проведя, душой скорбя. Не отрекся ты от слов своих и мнения, свой народ калмыцкий горячо любя. И в стихах своих опровергая, обвинения в предательстве громя, строки те горящие читаю, геноцид калмыков сделан зря. Ты писал, что твой народ великий не способен родину предать. Древний и священный род калмыки делом, головой и словом ты готов был доказать. Выжигая острой лирой душу, ты любил и верил до конца, что народ наш оправдают и разрушат страшный суд тирана и лжеца. Все твои стихи и прозы искренне воспели родину свою. Выстраданы все слова и слезы, льются, обжигая пронзительной болью всю душу мою. И сегодня мы, твои потомки, сочинив тебе поэму эту, светлой памятью тебя воспоминая, воздадим хвалу и честь великому поэту. Он стихи свои красивой рифмой облекая, сам себе нерукотворный памятник воздвиг, гордо говоря и восклицая фразу ту крылатую: «Я был и есть калмык». И пусть вечно светит лирой истиной и смыслом озаряя та звезда, что ярко на небе горит, именуемая величайшим именем Давид. Благодарю. Язык калмыцкий сильный и певучий. Он мне, поэт, наполняет грудь огнем сравнений, красотой созвучий. Народу он благословляет путь. Люблю его, душой ему внимаю, с открытым сердцем, чуть прикрыв глаза. Как зерна четок я перебираю сакральный смысл, хранящие слова. В горсти ума держу частицы речи, боясь просыпать строки на бумагу. В них острота, что от зазнайства лечит, в них предков дух, дарующий магу. Судьба, надеюсь, за мое терпение ты вдохновить позволишь хоть на миг звенящее, как сталь, стихотворение, в котором я прославлю свой язык.
Халмык келін чамдан, ханылтан кел хәрсідләр. Ухаган соң жағын андан, урылышго için беймедләр. Эжасы қарсынасын авын, әнкір келянымылар. Кезіне бәжі болна, кеді туылы соңслав. Үкті үрді күлгірміт, ұқта көлгін бұлып. Урын үгін қалғды, ұлчы сеткілен тәвіф. Келін, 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 кен чамагазәсін. Келнәсі талдан білін, кіші күнінде бәсін. Халмык келін, мені келін, зөрәсі дауы зөрі. Халмык келін, мені келін, зөвәсі дауы зөві. Халмык келін, мені келін, қазнасы дауы қазын. Халмык келін, мені келін, хааджы болжғын арын. Молодцы, спасибо. День поэзии – это прекрасный весенний день, собирающий наших поэтов воедино, читающие свои стихи, стихи Кугультинова Давида Никитича, который у нас является светилом нашей калмыцкой поэзии. Все мы стараемся на него равняться и, конечно, и свое вносим в поэзию. Ну, у каждого свой почерк в поэзии, и это очень хорошо для нашей калмыцкой поэзии. Я вот как поэт являюсь, ну, уже и прозвали даже меня тюльпанный поэт, потому что я в своих стихах всегда воспеваю свою степь, тюльпаны, лотосы, ну и все такое, конечно. И что вот меня вот радует, когда вот наступает весна, я всегда выезжаю в степь, обследую ее, травы разные. Иногда беру с собой Григория Григорьевича Кукареку. Он у нас очень такой человек, знающий, разбирающийся во всех травах. Мы находили и зверобой, и шалфей. Ну, все зверобой, оказывается, в редких местах произрастает. Но он эти места знает. И вот я его возил как-то. И корень солодки мы выкапывали с ним всегда. Он делает большие запасы его. Оказывается, вот где раньше был пионерский лагерь и дача Городовикова, там большие залежи солодки. Я вот заряжаюсь в степи вдохновением, и у меня тогда рождаются строки о нашей степи, о наших тюльпанах, о наших животных. Вот. И как-то меня это всегда вдохновляет, воодушевляет и подвигает на творчество. Я вот пришла и вижу столько людей, и я понимаю, что нас собирает что? Любовь к поэзии, то, что мы любим, читаем стихи, а не просто читаем. Я, например, очень много знаю стихотворений Давида Никитича Кугультинова. Да, я могу читать и читать, но сегодня регламент очень жесток. И все-таки спасибо организаторам, что мы прочитали стихи не только Давида Никитича Кугультина, но и многих других наших поэтов. Они почитаем, мы бережем память о наших поэтах, писателях, которых нет и которые сейчас работают. И мне хочется, чтобы ряды наших поэт-писателей с каждым годом прибавлялись, молодым на дорогу, чтобы они показали свое творчество. А для этого нужны что? Силы, вдохновение, может быть, какая-то еще материальная помощь. Все у нас будет хорошо. Белые дороги всем, кто любит поэзию, тем, кто пишет. Всем большое спасибо. Апрель, апрель желанный, сорвал замки с дверей. И званый, и незваный, спешите к нам скорей. Апрель, пора открытий, распахнуты сердца. Влюбленные, спешите, не стойте у крыльца. Апрель, апрель зеленый, шутя взмахнет платком. Спадают с глаз заслоны, друзей мы в гости ждем. Апрель, апрель лучистый, ручьев звенящий бег, душа с душою чистой сплетается навек. Стихотворение Константина Эренженова
кибитка моя. Когда-то родился я здесь, в кочевье, на склоне зеленом, и всадники добрую весть о том разнесли по хатонам. Еще пеленали меня кибитки на войлоке белом. Отец мне готовил коня, чтоб вырос я джангаром смелым. Я вальчики бойко играл с такими же мальчишками вместе. Здесь дедушка жизнь пролистал, уча меня азбуке чести. Кибитка, кибитка моя, я понял под этой крышей, что все мы большая семья, и родины нету превыше. Это замечательно, что День поэзии в Калмыкии есть отдельный такой праздник, и что приходят писатели и молодые, и пожилые, люди, которые и любят поэзию, любят именно искренне, люди, которые всегда были здесь и будут ради самого великого понятия, как сама поэзия, какое великая литературная, будем говорить, составляющая. Без литературы невозможен народ, как и без языка. Литература, поэзия – это продолжение душевных настроений, душевного состояния самого народа. Будет хорошая поэзия, будет хороший народ, будут хорошие люди, и не будет войны. И, наверное, в этом самое главное, чтобы люди дружили, и объединялись именно вокруг литературы, вокруг высокого слова художественного. Это художественное слово приносит нам всем и успокоение, и радость, и мир, и то, что мы называем нашими общими, будем говорить, нашим общим чувством сострадания, чувством единения, чувством дружбы. То, что нас объединяет, это литература. И калмыцкая поэзия – одна из тех составляющих мировой поэзии, которая здесь была, есть и будет, и которая нужна нам всем. Без нее, без поэзии мы выглядим бледно, скучно и, в общем-то, считаемся тем людьми, которые, может быть, не всегда заинтересованы даже в самых лучших своих настроениях, в самых лучших чувствах. Только вот ради литературы, которая есть и которая будет, мы здесь собрались ради того, чтобы, по крайней мере, рассказать друг другу, что такое поэзия, для чего она нужна, почему мы здесь, почему мы, только, как записано в Библии, не горе человеку быть одному, так и здесь. Собравшись вместе, мы понимаем лучше друг друга, мы лучше ощущаем себя среди друзей, и мы понимаем, что мы здесь нужны и будем нужны нам, всем, миру, этому миру, государству нашему и нашему, в общем, большому многонациональному народу. Сегодня день такой знаменательный, день рождения Давида Никитича Кугультинова. К этому дню приурочен День калмыцкой поэзии. Поэтому вот сегодня собрались такие самые основные, самые такие первые, надежные наши поэты, литераторы. Рад всех видеть их здесь, конечно. И пару строк Давида Никитича, которые они мне такие запали в душу, потому что уже по возрасту я, наверное, созрел для этих строк. Вздыхают с сокрушением отцы о том, что сделать так и не успели, и предвкушают радостно юнцы, что все мечты осуществят на деле. Поэтому я вот в этот день хотел сказать, что молодежь наша, она победит, все беды наши перекроет. И то, что мы не доделали, не сделали, не смогли, вот в этих строках Давида Никитича я прям вот вижу ответ, что молодежь наша опора, и дай Бог им всех светлых дорог и светлых мечт. Счастливы и очень рады и горды присутствовать на этом празднике, иметь причастие к этому празднику. Что могу сказать? Мы со своей стороны, как молодое подрастающее поколение поэтов, стараемся привнести тоже свою лепту в развитие калмыцкой литературы, поэзии калмыцкой. Я думаю, что молодежь подтянется, да, те, кто еще совсем юные, так сказать, писатели, поэты будущие. Ребят, присоединяйтесь. Пишу стихотворения в основном философские, наверное, больше о жизни, о рассуждениях. В нашем калмыцком менталитете есть такое свойство все держать в себе, может быть, даже сколько не подавлять, сколько не высказываться. И то, что варится у меня здесь, то я выкладываю на бумагу.
Сейчас, слава богу, есть союз молодых литераторов, на которых молодежь может именно ориентироваться, который всегда поможет и подскажет. Всегда есть фестивали, причем международные, в которых мы участвовали и кто-то еще будет участвовать. Благодаря союзу литераторов мы можем уже правильно направить, отредактировать, подсказать молодым пишущим людям, как правильно все это сформулировать, как грамотно составить и отправиться податься на фестиваль. И слава богу, хорошо, что есть у нас молодежь, которая пишет. И пишет и прозу, и пишет и стихотворение. На самом деле это очень отрадно. И хочу поздравить жителей Калмыкии с этим замечательным праздником. Пишите, не стесняйтесь, творите и вытворяйте.